Это видео из разряда почему стоит перейти на Windows 10, если вы этого еще не сделали. А для тех, кто уже пользуется этой осью, возможно, покажу некоторые фишки, о которых вы не знали. А также иногда буду сравнивать их с Windows 7. Итак, самая полезная вещь для меня в Windows 10, имхо, диспетчер задач в обычном режиме, упрощенном. Он не представляет из себя никакой пользы, но развернутом открывает доступ к расширенной информации об использовании ресурсов компьютера каждой из программ. Также есть вкладка Details, более классическая версия вкладки Процессы, которая была еще в Windows 7. Для контраста посмотрите на диспетчер задач 7 винды. Такое себе. В целом, он позволяет мониторить систему во вкладке Performance, которую я, кстати, постоянно юзаю, выдвину на второй экран, чтобы всегда знать, насколько загружен тот или иной компонент системы. И вообще, да, он заебись. Следующей полезной и удобной фичей Windows 10 является ее буфер обмена, который позволяет копировать любое количество информации в один единый список, будь это текст или картинки, чтобы использовать их позже. Также в Windows 10 появился обновленный инструмент ножницы. Основная его удобность в том, что сразу после снимка его можно редактировать. И уже отредактированная версия попадает в буфер обмена, с которого этот снимок можно отправлять куда угодно. В списке можно удалять и закреплять любой блок информации, а также удалять все незакрепленные. Чтобы подрубить буфер обмена, заходим в параметры системы, комбинация Windows I, далее выбираем пункт ⁇ Система ⁇ и здесь выбираем пункт ⁇ Буфер обмена ⁇ и включите этот переключатель. А чтобы подрубить скриншотер, возвращаемся домой, таким специальные возможности, выбираем клавиатуру и включите вот это вот. Что-то я серьезный слишком, блин. Так, виртуальные рабочие столы. Да хрена удобная штука, когда тебе нужно параллельно смотреть браузер, всякие мои масики на на другом рабочем столе чекать Steam или переписки, а на третьем вообще играть игру. Вот, например, Rainbow Six Siege. Let's kick some butts. Кратко о том, как это все работает. В режиме TaskView можно включить отображение одного окна на всех рабочих столах. Или вот еще, к примеру, у меня есть два рабочих стола, один из них пустой, и я хочу переместить браузер на второй рабочий стол. Я просто беру окно браузера и перетаскиваю на второй рабочий стол. Также есть встроенная в систему панелька с эмоджи, с смайлики, созданные с помощью символов, а также специальные символы на вкус и цвет. Бери, не хочу. Представляю вашему вниманию... Overlay Windows! Overlay Windows, короче, запускается везде и всегда на комбинацию клавиш Windows G, имеет ряд встроенных виджетов, и самый нужный из них это виджет звука. Все остальные лично я не нашел полезными. Грубо говоря, виджет звук это микшер. Чтобы продемонстрировать работу Overlay, давайте сыграем в игру. В Overlay можно изменять громкость игры для удобства или любой другой программы. Также можно закреплять виджеты, чтобы они отображались всегда. И еще одной удобностью в Windows есть отображение общей громкости при изменении его с помощью горячих клавиш на клавиатуре. и некий медиаплеер, если таков запущен в данный момент. Возвращаясь к виртуальным столам, во время игры можно запросто переключиться на второй рабочий стол, чтобы, как говорилось ранее, прочекать мемасики или переключить песню, к примеру. Чтобы переключение между рабочими столами работало адекватно во время игры, игру стоит запускать в режиме «В окне без рамки». С Overlay связан один очень полезный лично для меня баг. Он заключается в том, что с помощью этого бага можно софтверно зажимать кнопки. Лучше всего это можно показать на игре GTA 5. Так как это можно использовать, чтобы тебя не кикнуло за АФК из сессии GTA Online. Как этот баг заюзать? Во время игры зажимаем клавишу, которую нужно зажать. И одновременно с этим запускаем оверлей. После этого отпускаем все кнопки. Прожимаем Escape, чтобы закрыть оверлей. Вуаля. Если оверлей не запускается, удостоверьтесь, что он включен в настройках Windows. Десятки прокачали взаимодействие окон. И теперь оно работает по аналогии с ведром, но здесь можно разместить несколько окон, вплоть до четырех на одном экране. И конечно же можно менять размеры этих окон пропорционально друг другу. Правда лишь когда экран разделен на два окна. Чтобы увидеть разницу, посмотрим как там Windows 7 с этим делом. Здесь взаимодействие ограничивается лишь двумя окнами на один экран при этом одновременно менять их размеры невозможно. Вот так вот. Есть комбинация Windows пробел, с помощью которой можно менять раскладку клавиатуры, при этом появляется окошко с выбранным языком, что очень удобно. В проводнике вы упростили доступ к некоторым опциям, которые стали доступны в два клика, тогда как в семерке нужно было идти в панель управления, а именно отображение скрытых файлов и формат файла в названии. И, конечно же, по канонам современности в системе есть два режима. Это светлая тема и темная тема. В случае с светлой темой все элементы системы полностью белые. В случае с темной темой казалось бы все ок. Но диспетчер задач идет против системы и остается белым. Какого хрена? У меня к вам вопросы, Microsoft вообще, да. Темная тема мне нравится. Но вот, бля, диспетчер задач, ну это, это дизреспект вообще, обида. Дизлайк тупо. Да, ну и еще можно включить прозрачность окон. Но я это не использую, так как это лишний раз нагружает компьютер. Десятки прокачали кастомизацию системы, а именно системная тема, о которой я ранее говорил. Можно настроить цвета Windows, которые было еще в Windows 7, но здесь поинтересней. Есть возможность менять картинку заблокированного экрана, тогда как в Windows 7 нужно было лезть в системные папки и заменять файл. Поставить кастомные шрифты, настроить панель Start, например отображать одновременно список программ и блок с плитками. Или если кому приглянулся вариант пуск как в Windows 8, это можно без проблем вернуть и в десятку. И более того, можно менять цвет указателя, а также его размер. Например можно поставить мы говорим... Кек. И целая куча вариантов входа в систему, начиная от Windows Hello, заканчивая паролем картинкой. Об удаленном рабочем столе мне сказать особо нечего, так как я не нашел для себя его применение, ввиду того, что он изначально работает только в локальной сети, по факту это тот же самый TeamViewer, но системный. Подключившись к компьютеру с телефона, можно врубить режим планшета и управлять Windows с помощью сенсорного управления. Но он не настолько удобен, чтобы им пользоваться, ввиду того, что иногда бывают очень странные баги и глюки. А как использовать удаленный рабочий стол вне локальной сети, я так и не разобрался. Поэтому, если кто в теме, пишите, пожалуйста, в комментарии. Мне впадло гуглить. Так, что там еще? Не знаю, как там в настольных компьютерах, но в ноутбуках есть возможность выбирать между производительным режимом и экономией энергии, что влияет на частоту процессора. В большинстве случаев, если вы играете в режиме экономии энергии, вы, наверное, даже не заметите этого, но влияет ли это сильно на производительность? Наверное, немного влияет, но это не точно существует такая приблуда, как боковая шторка, а шторка у андроида, куда попадает оповещение из программ. Также в этой шторке есть кнопки быстрого действия, которые можно по своему усмотрению настроить под себя. Вызывается эта панелька кликом на соответствующий значок на панели задач, комбинацией клавиш Windows A английская, или одновременным касанием трех пальцев на тачпад. Короче, удобная фигня, да? А чтобы узнать больше инфы по этой теме, рекомендую посмотреть видео Стаса Васильева насчет фич Windows 10, о которых я не упомянул, а также ее оптимизации. По ссылкам в описании. Looking. На этом у меня все. Покедова.